Название проекта выбрано не случайно. СОС в нашем случае это не сигнал тревоги или зов о помощи, а звук выжившего, отклик живой материи. Получается, что для нас это способ исследовать не только науку, но и искусство общения с природой. Сейчас в это время очень легко представить себе какое-нибудь постапокалиптическое пространство. И мы с моей коллегой Екатериной размышляли о том, что это место будет, скорее всего, без человека, что мы куда-нибудь денемся, по разным причинам это может случиться, но останется какая-то живая материя, к примеру, водоросли, которые, собственно, и были нашими предками. За счет них появляются многоклеточные организмы, и дальше идет развитие. Они насыщали кислородом нашу атмосферу, то есть сделали эту планету такой, какая она нам досталась. Мы уйдем, а оно живое останется. Это классная такая идея, над которой нам было интересно поразмышлять. Начали витать разные мысли о том, как можно это воплотить, каким должен быть сам объект, который не только нас, но и других зрителей будет как-то наталкивать на эту мысль. И родилась такая форма некоего нового ковчега, к которому можно прикоснуться и в котором будет вечная жизнь, трансформирующиеся формы, которые подстраиваются подо все. Если говорить про биологическую часть проекта, то мы изучаем влияние звуковых частот на водоросли и смотрим на их рост и развитие под звуковыми частотами. Нам интересно понять, как звук может не только менять среду, но и буквально влиять на живой организм. Когда человек взаимодействует с датчиком, запускается генерация звука, и музыкальный фон объекта перестраивается. Получается, что каждое наше движение рождает новое звучание, как будто бы сам объект отвечает на прикосновение. Мы стали изучать хлореллу, и это было очень интересно погрузиться в этот мир микроскопии. Когда смотришь в микроскоп, перед тобой открывается скрытая вселенная. Крошечные клетки, которые живут, делятся, реагируют на свет и движение. Водоросли — это уникальные существа. Они не нуждаются в каких-то специальных условиях, то есть им нужен углекислый газ, им нужен свет, тепло, и чтобы среда, в которой они живут, она как-то двигалась, колебалась, и они тогда хорошо себя чувствуют. И представьте, что мы можем поучаствовать, и мы увидим это прикосновение, вот это взаимодействие визуально. Да, мы все друг на друга как-нибудь влияем разговором, каким-нибудь неосторожным движением, взглядом, всем тем угодно. Даже нашими какими-то мыслями, которые так или иначе проявляются физически. И здесь, в этом объекте, мы можем быстротой нашего какого-то жеста задать амплитуду звука, которую тут же увидим на поверхности вот этой живой субстанции. И увидим, насколько ярким было наше прикосновение, насколько оно было красивым или гармоничным, скажем так. Наверное, какие-то у каждого свои появятся коннотации, я на это надеюсь. И предыдущий опыт говорит о том, что этот объект позволяет погрузиться в такую какую-то динамическую медитацию, когда ты что-то делаешь, ты окружен каким-то звуком, который, собственно, и сам порождаешь. И этот звук в том числе обеспечивает какие-то свойства для вот этих живых организмов внутри, которые ты даже глазом можешь не различать, потому что они от 2 до 10 микрон, и, в общем,
действительно не видно нашими глазами. Философия нашего проекта для меня — это межвидовое общение, в том числе с природой, то есть мы можем прикоснуться звуковыми частотами к чашке Петри, в которой содержатся водоросли, и это что-то про создание синергии между человеком и природой. И вот однажды у меня было время и даже возможность уйти поглубже в лес одной. И в этот момент я вдруг поняла, что не могу там находиться, потому что внутри я по-прежнему со своими мыслями, со своими делами, с какими-то неразрешенными проблемами. И лес, он как мощный такой резонатор, как мембрана, вернул мне все эти мои мысли с какой-то тысячекратной, наверное, силой. И я просто начала задыхаться, я поняла, что я не могу там находиться одна, что мне надо вернуться куда-нибудь в палатку, к людям, чтобы немножко забыться, чтобы отключиться от этого всего. И, наверное, это был такой важный момент, который зародил такую мысль о том, что у меня потерян контакт с природой. Ты постоянно погружен в социальные сети, почту, отвечаешь на вопросы, решаешь много задач. Ты забываешь, что ты являешься частью природы. И прикоснувшись к нашему проекту, возможно, получится напомнить самому себе о этом взаимодействии, что все мы связаны между собой, и мы являемся частью общего мироздания. Art and Science для меня — это когда мы можем сочетать несочетаемое, а именно мы берем разные визуальные образы и внедряем туда научное обоснование какое-то. Это возможность коллаборации научных специалистов и художников. При этой коллаборации может родиться какой-то совершенно новый объект искусства, который может затронуть струны души. Фокус, конечно, на визуализации прикосновения. Мы размышляем в этом проекте о том, что каждое наше действие отражается на мире. И оно может быть созидательным, может быть разрушительным. Это все зависит только от наших помыслов. Мы просто фиксируем гармонию мира, какой-то закон, которому этот мир существует и складывается. В данном случае это повторяемость каких-то процессов. Мы очень впечатлены сонорными фигурами хладни, и это вещь удивительная, да, когда у нас перед глазами вдруг возникают вот эти вот мандалы из частичек чего-то. И если разобрать глубоко, это просто волны, которые, отражаясь от чего-то, возвращаются и сталкиваются, создавая такие узлы, которые, собственно, мы и видим. Эти узлы и пучности, как они называются в науке. Это просто математика, это просто синусоиды, но это так завораживающе.